А мы давайте вносим предложение. Мы активно, чтобы мы не спали здесь потом таком э, ночи. Спасибо. Итак, уважаемые коллеги. Э, в результате у меня э, появился список из трех фамилий. Елипенко Валентина Ивановна, Шавров Игоревич и Юрченко Ольга Алексеевна. Из четырех. Из четырех. Из остальные. Четыре человека. Теперь нам необходимо определиться, голосуем списком или за каждую кандидатуру Есть предложение проголосовать списком. Нет возражений. Нет. И да. Какие будут? Я еще буду А нет, Николай, Дмитриевич, вопросов нет? Нет. Конечно. Ну, Я все равно больше спасибо за доверие. Но если мне надо, ну, сейчас же у нас играть, я думаю, вас оставят сейчас. Если я буду это не будет читать, что я как-то вышел за тезовый случай. Я буду вернуть вам. Я бы думал, что у нас совещание по поводу. нет, в общем, не так. Ну, что... ну давайте.

Я знаю, что он участвовал в всех общественных слушаниях, в том числе и по Генеральному плану. И репутация у него не заангажирована, вообще, только власти. Это Сергей Гебров, он находится здесь в зале. Э, Сережа, у меня нет предложения Сергея Геброва, который председателя общественных Это человек, который в материале участвовал в разработке... и не будет занимать каких-то как, ну, сомнительных позиций. Да. Спасибо, Георгий Александрович, я победил. Итак, вот, поступило э, три кандидатуры э, на председателя общественных слушаний. Э, по мере поступления предлагаю голосование. Одесский городской глава Турханов Геннадий Владимир Олегович, кто за, чтобы он был председателем общественных слушаний? Э, прошу счетную комиссию, теперь уже считаю. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова Ты понимаешь? Есть Вот считайте, сколько за. Потом посчитайте, сколько за.